Мен Григорович Лукашенко зробив чергову заяву, заявив про підготовку до війни з противниками та суперниками, але при цьому сказав, що не збирається та не хоче ні з ким воювати. Ну, як завжди, заява в стилі Лукашенка. Але цікавий інцидент сьогодні був буквально кілька годин тому. Я для наших глядачів зазначу, що ми це відео пишемо о 16-й годині за київським часом, 24 четвертого вересня. Так от кілька годин тому лунала повітряна тривога, і потім, як з'ясувалося, лунала вона через те, що на територію України залетів білоруський літак як 130 як це розцінювати? Чи можна це розцінювати? Ну там біля кордону постійно Лукашенко проводить навчання разом із російськими військами. Оця, оцей інцидент із як 130 він може розглядатися як провокація? Ну однозначно будь -яке, будь яке нарушення нашого воздушного пространства ізначально треба розглядати як вторгнення, а потім як провокацію, в тому числі і так і реагувати. Тобто, якщо вторгнення уничтоження, Если провокация, то уже там дипломатические механизмы запускать для того, чтобы таких провокаций больше не было. Як-130 это учебно-боевой боевой самолет российского производства. Он есть на вооружении в том числе Беларуси, вот недавно Ирану были они предоставлены. В основном используется в качестве учебно-тренировочного прям по прямому своему назначению, хотя может выполнять в том числе и некоторые боевые задачи, в основном как штурмовик. То есть, в принципе, машина неплохая, но она не так опасна для наших для наших ПВО, потому что низкоскоростная. То есть, это все-таки это все-таки все самолет. И в принципе, если наше ПВО его засекла, то она могла его и отминусовать. Вопрос, как глубоко он зашел, возможность его, допустим, исп... то есть использования его против наших средств поражения, то есть, была или нет. Если опять же это Як-130, пока это только предположение, как минимум. Вопрос, куда он делся. Если он ушел обратно, то можно считать это пограничный инцидент, то есть не разворачивать такого рода какую-то великую проблему от этого самолета, потому что, ну, он, он по проблемы серьезные нам предоставить вряд ли смог. Есть надежда на то, что какой-то из белорусских партизан на этом самолете перелетел на нашу сторону. Ну, такая слабая надежда, хотя мы же видели, как Ми-8 наши гуровцы перетягивали на свою сторону. Посмотрим, то есть в течение суток будет понимание процессов. То есть ушел он обратно, этот самолет, или сел на одном из наших районов. Видання Дефенс експрес, аналізуючи до речі, ось ці російсько-білоруські навчання, пише про те, що на одному із російських полігонів були проведені навчання з білоруськими полонезами із застосуванням ракет максимальної дальності. Більше того, Дефенс 24 видання на яке там посилається Дефенс Експрес говорить про те, що Беларусь могла даже получать от Китая ракеты дальностью 300 километров. Как вы оцениваете такую Ну, Дело в том, что у Беларуси есть произведенный в Беларуси э, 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 комплекс для... Пусковая установка. Ну, это целый комплекс, то есть не только пусковая, это его по-разному, его по-разному классифицируют, и потому можно говорить о комплексе Полонез. Так вот, комплекс Полонез, он использует китайские ракеты в том числе, 200 и 300 километров, там есть две позиции этих ракет, китайцы им поставляют эти 300, и 200 и 300 километровые ракеты. Потому Здесь можно говорить о продолжении каких-то сотрудничества с Китаем. Он изначально и строился, этот полонез, именно под китайские ракеты. То есть по, -по получению именно белорусами китайских ракет, он априори и так понятно, что они могут их получать, они их получали, получают и будут получать. Вопрос использования этих ракет. То есть эта ракета которая, ну, в принципе, может нанести довольно-таки серьезное поражение нашим, нашему тылу, особенно вдоль северной границы. А это практически тысячи километров границы украина белорусской с запада на восток, которая протянулась. И, в принципе, эти полонезы для нас могли бы быть, конечно, такой серьезной проблемой. Но, опять же, есть противодействие этим полонезам. То есть мы также 300 километров можем, в принципе, достать, выполнить боевые задачи по уничтожению пусковых установок, а именно пусковые установки. Ракеты китайцы еще поставят, а пусковых установок не так много. Потому я думаю, эта информация ну, для размышлений ее можно предпринять А пока для противодействия, наверное, пока еще рано. Потому что Беларусь и белорусская армия не выказывает какого-то какой-то агрессии на данный момент и в принципе те Тіледвиження, яке проводять білоруська армія, они на даний момент нам не опасны. Знову продовжу цитувати Дефенс Експрес. Аналітики цього видання пишуть про те, що російські окупанти могли бити по Запоріжжю за допомогою авіабомб ФАП 500 Т. Їх ворог достатньо рідко використовує, але в медіа раніше ще з'являлися повідомлення, що ці авіабомби росіяни могли так само використовувати під час бомбардувань. Харкова. В чем их В этих авиационных бомбах практически нет никаких дополнительных устройств для того, чтобы увеличить их там мощность или там какое-то проникновение. Нет, это просто авиационная бомба, которая в свое время была создана для сверхзвуковых бомбардировщиков, перехватчиков, для того, чтобы выдержать серьезное температурные перепады от, от больших скоростей. То есть они, раз они начали использовать и эти, в том числе авиационные бомбы, значит не так много у них простых свободно падающих фаб-500. Это как раз говорит о том, что у россияне начинают подвыгребать под свои основные запасы авиацион... средств поражения, в том числе авиационных. То есть это в принципе эту авиабомбу, ну, в крайнем случае должны были использовать. Раз они начали использовать, значит, этот крайний случай уже подошел. Недостаток основного вида вооружения есть. Минулого тижня ми з вами обговорювали наслідки удару по російському складу БК у Торопці Тверської області в центрі протидії дезінформації при раді нацбезпеки та оборони говорять про те, що після знищення цього складу Росія втратила запас боєприпасів на 2 4 місяці війни. Але у вихідні наші інформаційні пабліки з посиланням на офіційні джерела інформували про те, що і ще кілька складів, із БК було уражено в Росії. Скажіть, будь ласка, романе Григоровичу, як це позначиться найближчі кілька місяців на фронті? Ну, Дело в тому, що у росіян тільки стратегічних таких складів більше десятка, осталось, і в принципі, якщо б ми їх хоча б половину уничтожили, то це, може би, дійсно, сказати. а реально ну, только на Курском направлении, потому что в основном в Тульской области два склада, и 107 и 23 были уничтожены. А это они оттуда, они использовали эти склады не только как стратегические, а еще и как склады транзитные для перегруза. То есть как-то логистика сломана сейчас Курского направления, но они абсолютно никак не относились, допустим, к логистике поставок боеприпасов в сторону Восточного фронта и Хайковского в том числе. То есть, на данный момент, я бы так не говорил, что там какая-то проблема у россиян есть, это большая, великая. Ну, узкое направление сейчас пере, пере, переориентируют с других складов. Для того, чтобы реально нанести поражение противнику в глубине, надо больше половины складов отминусовать. А это работать еще и работать. Ну, це знову ж таки зусилля і допомога наших західних партнерів. Міністр оборони Рустем Умєров говорить про те, що Україна зараз веде перемовини із партнерами щодо отримання винищувачів Гріпен та Єврофайтер. Ну, від переговорів до якихось конкретних рішень. Який проміжок часу ну надо понімати саму проблематику о, та, такого роду дійств і вообще стратегію. А с точки зрения авиационной, вот если чисто с нее смотреть, так нам чем меньше номенклатура самолетов, тем лучше. Оптимальный вариант вообще иметь один самолет. Почему их и делают, допустим, истребители многофункциональные. То есть это один самолет, на который обучаются летный состав в течение всего времени, допустим, обучения и потом выполнения боевых задач. Намного удобнее всегда работать с одним самолетом. Летчик чем больше летает на одном типе самолетов, на одной технике, тем у него больше профессиональной возможности выполнять боевые задачи, привычка и так далее и тому подобное. Там до уровня инстинктов практически доходит, если на одном самолете летаешь. А потому нам намного выгоднее, допустим, иметь один самолет, один имеется в виду одну, один тип самолета. Оптимально это исходя из количества самолетов произведенных, это F-16. Их несколько тысяч произведено, а нам надо 200 самолетов. То есть теоретически даже мы, в принципе, можем в течение определенного времени их получить. Те же Гриппе нам, ну сколько? чуть больше 200 произведено, мы даже сотни их не получим. Еврофайтеров, да, сейчас больше полутысячи их произведено, но там очередь стоит европейских государств его получить. Мы тоже 200 самолетов не получим Еврофайтеров, потому ориентироваться на длительные стратегические какие-то отношения с этими фирмами, которые производят один и другой самолет, ну, наверное, не стоит. Это мы сейчас не видим, по крайней мере, не видим основных поставок F-16 до двух сотен, хотя лучше над этим было работать. Вот именно над поставками F-16. Работать надо в основном с американцами. Именно там есть достаточно, там сотни самолетов стоят на приколе на данный момент, они могли бы с нами поделиться. Но это надо запускать определенный механизм. ленд оптимальный вариант, потому что слишком дорогая техника. Под ленд брать эти самолеты для выполнения боевых задач, усиливать нашу армию и военно-воздушные силы одним самолетом. Но по поводу Гриппена и Еврофайтера, это даст, с одной стороны, возможность, может быть, быстро решить какие-то вопросы на поле боя. Но подготовить летный состав, ну это 3-4 месяца минимум, а так в принципе до полугода. На Гриппен чуть легче, на Еврофайтер чуть тяжелее, чуть сложнее. Это все-таки машина уже третьего тысячелетия, то есть новая машина. Гриппен пока еще четвертого поколения, то есть по большому счету это примерно тот же F-16. То есть с точки зрения целесообразности нам лучше один F-16, а с точки зрения невозможности выполнить поставки в 16 ну тогда будем собирать все и вся, просто понимать, что это мы будем распарашивать свои силы, распарашивать по разным позициям. Ну, это сейчас вопрос, мы неодноразово с вами обговорювали, лежит исключительно в политической площади. Да. Так, точно. Именно политический вопрос. То есть это вопрос к Белому дому. Но ну, его задавать, конечно, этой администрации, которая сейчас уходит, уже, наверное, не стоит. Она ничего не решит, абсолютно ничего не решит. Это надо уже работать с будущими администрациями, с будущими претендентами на президентский пост, с администрацией будущей Трампа, с администрацией Харрис. Может быть, может быть. С третьим надо понимать, что еще это не стопроцентная гарантия, что именно Трамп или Харрис будет президентом. Есть еще время для того, чтобы появился третий, четвертый претендент. Это возможно, надо тоже понимать. И в этих волнах геополитики надо правильно себя вести. Роман Григоровичу, глава української держави в інтерв'ю ABC News зробив кілька заяв. Зокрема, він сказав про те, що план перемоги це місток до дипломатичного виходу, щоб зупинити війну. Не йдеться про переговори з Росією. Він складається із п'яти пунктів, не передбачає жодних поступок Росії, але спрямований на те, щоб змусити Кремль припинити війну. Також Зеленський сказав про те, що у Росії є бажання окупувати місто Суми, і саме це стало причиною наступу збройних сил України на Курську область. І ще що важливо, до речі, заяву з цього приводу робив минулі вихідні міністр закордонних справ України пан Сибіга, Зеленський ще раз акцентував увагу на тому, що Росіяни фотографували деталі об'єктів на ядерних об'єктах України. І що Росія готує удари по них і використовує власне, для збору інформації китайські супутники. То які власне із цих меседжів висновки робите ви, і що стосується ядерної безпеки? Наскільки може бути швидкою реакція наших партнерів, щоб запобігти власне, поганим сценаріям, найгіршим? Ну, по ядерним об'єктам Росії бити не будуть. Тобто, в виду по реакторам. Ну и толку от этого, в принципе, большого не будет. Почему? Потому что ядерные реакторы так, рас... так устроены, что их конструкцию... конструкционные механизмы удержат прямое попадание, вернее, прямое падение какого-нибудь тяжелого самолета, не то, что там какой-то ракеты. То есть ядерно... ядерным реактором в этом смысле ничего не угрожает, а вот системы перераспределения энергии, да, они могут отработать по повышающим трансформаторам, фидерам, линиям электропередачи, в принципе, остановить атомные станции за счет отключения потребителей. Это возможно. Чтобы противостоять этому, во-первых, первое, это надо было уже давно сделать, перекрыть определенными системами прикрытия от ударов российских средств поражения дальних, это бетонные определенные механизмы разного уровня, от разных систем разных. Это раз. Второе, достаточное количество систем противовоздушной обороны, которые могли бы прикрыть эти объекты. Распределение электроэнергии. А это здесь напрямую мы зависим от наших партнеров. Что могли бы сделать наши партнеры, это вот передать достаточное количество зенитно-ракетных комплексов для прикрытия в том числе и вот этих систем. То, что формула там победы, которая, вернее, не формула, а сейчас уже, сейчас уже у нас ботаники после после математиков фаворе скорее всего план победы который включает некоторые пункты которых мы еще не слышали и только предположения о них идут пока это просто набор фраз пока бессмысленный набор фраз почему потому что остановка войны или там победа в войне она за несколько месяцев ну однозначно не произойдет если нет мысли у наших правителей сдаться. Единственное, что может остановить быстро боевые действия, это капитуляция Украины, но вряд ли наше руководство на это, на это пойдет, их тут же уничтожат любой военнослужащих вооруженных сил Украины, восприняв это за действия противника, ну то есть будет уничтожение примерно такое же, как и Россия. потому вряд ли наше руководство на это пойдет, потому... Пока просто держит интригу, для чего, пока непонятно. Если честно, могли бы уже сразу обозначать эти некоторые задачи. Подождем. Для того, чтобы предметно говорить по вопросу о плане победы, надо его увидеть или услышать. Это как минимум, потом мы его разложим по полочкам и поймем, либо это план победы, либо это план капитуляции Украины. Тобто, те, що зараз відбувається в інформаційному просторі стосовно цього плану перемоги, виключно якісь знаєте аналітичні замальовки чи припущення експертів. Нічого більш та всього, за всім цим стоїть якийсь спеціаліст в артистичній діяльності, який привик створювати інтригу. Прежде чем побольше продать билетов на какое-нибудь выступление, вот и все. Больше здесь ничего нельзя сказать. То есть это набор фраз непонятный для того, чтобы держаться в информационном пространстве постоянно с утра до вечера. Вот и мы с вами потратили несколько минут эфирного времени для того, чтобы ничего не сказать по большому счету, как и эти люди, которые сгенерировали этот план, они также ничего не говорят, потому что не показывают сам план как, как таковой этот артистизм, он уже у всех, всем он, всем он уже надоел, они переиграли, вот иногда бывает, переигрывают, так вот это как раз этих, переигрывание этих артистов, их надо убирать давно, это исполнительная власть, которой сейчас должны военные заниматься без всех этих артистических штучек, то есть режиссура и так далее, и тому подобное, это на сцену, пожалуйста, а не в боевые действия потому военные аналитики ну не военному аналитику из этого потока э бессвязных мыслей или фраз которые несутся с канцелярии э -э -с -э от канцелярских крыс нечего просто нет зерна для аналитика как таковой просто белый шум не более того ну, скорее всего связанный как раз для подогрева интереса то есть держать интригу называется то есть чем-то завлечь а потом купите билеты, потом зайдете, посмотрите, что мы вам, какой пас здесь покажем. Что ж, будем следить за развитием подій в пятницу, будем надеюсь, иметь больше информации, и предметно уже будем обговорювати. Роман Григорович, еще раз дякую, что находите часто возможность для наших глядачей делиться своими думками. Как всегда, вас рады видеть на канале сейчас. Бережите себя и до следующей встречи в следующую пятницу.